Здравствуйте. Моя фамилия Семёнов. Зовут Сергей Петрович. Я автор метода, которым вы решили воспользоваться. Он называется рекультурация или аутогенное перепрограммирование. Аутогенно значит исходя из самого себя. При этом чрезвычайно важно иметь к сеансу верную установку. Ее-то и надо сформировать сейчас. Слушайте. Познакомившись с рекламными материалами и, возможно, сведениями из интернета, вы уже знаете, что это никоим образом не лечение, что сеанс рассчитан лишь на психологическое содействие человеку, который принял решение отказаться от курения навсегда. И еще. Мой сеанс не подходит для принудительной помощи. Решение прекратить курение должно быть чувственно выношенным, а не вынужденным. Спрашивается, если решение принято самостоятельно, и оно является достаточно твердым, зачем же нужен еще какой-то сеанс? Слушайте, понимание в этом вопросе должно быть вполне ясным. Только при этом условии наше взаимодействие в ходе сеанса будет вполне эффективным. Проблема избавления от табачной зависимости заключается главным образом в том, что на деле без помощи другого человека, в лучшем случае специалиста, она решается с большим трудом. Кстати, подобного рода разных проблем, их весьма много. И связано это не с дефектом того, кто нуждается в помощи, а с особенностями устройства самой человеческой психики. Так что считать обращение за психологическим содействием чем-то унизительным, постыдным для себя абсолютно неправильно. Ваше решение воспользоваться моей помощью является по-человечески вполне верным. Отбросьте все сомнения на сей счет и постарайтесь сформировать достаточно доверительное отношение ко мне. Формальных оснований для этого достаточно. Проблемой табачной зависимости я занимаюсь уже более четверти века. За этот срок с помощью моего метода тысячи и тысячи людей избавились от пристрастия к табачному зелью.
Мои ученики с успехом работают на территории не только России, но также в ближнем и в дальнем зарубежье. А дополнительную информацию обо мне вы можете найти в интернете, на сайтах, указанных в аннотации к данному фильму, а также в Википедии. В общем, советую так настроить себя на восприятие моей персоны, чтобы в ходе сеанса можно было вполне доверять и моим словам, и моим действиям. Поверьте, никакого подвоха в них нет. Я искренне желаю каждому участнику сеанса полного успеха в преодолении возникшей проблемы. И делаю лишь то, что может помочь этому. Что касается сеанса, то это сложное мероприятие. В ходе него вы получаете не просто информацию, а информацию, которая и скомпонована, и подается особым образом. Как следствие, после сеанса вы сможете достаточно спокойно и уверенно обходиться без табака. Чтобы все стало и было именно так, надо заранее настроиться на то, чтобы достаточно точно воспринять не только мои внушения, но все сведения. В том числе довольно много общетеоретических представлений. Их назначение – сделать информационный пакет весомым средством оптимизации не только психологического, но в известной мере и физиологического состояния. Так, чтобы после сеанса потребность стягать себя никотиновой розгой была нивелирована. Теперь о том, как выглядит сеанс. К чему быть готовым или готовой? Прежде всего, надо иметь в виду, что сеансы провожу не только я сам, но и подготовленные мной специалисты. Так вот, ошибочно полагать, что сеансы в их исполнении менее эффективны. Высокая эффективность рекультурации в исполнении разных лиц обусловлена, с одной стороны, тем, что каждый из них прошел соответствующую подготовку, с другой – тем, что сам метод высокотехнологичен. К тому же и информационные материалы сеанса, и его структура всегда адаптированы к личности культурайзера-психолога. Что касается сеансов в моем исполнении, то они порой собирают довольно много людей. Это не должно вас смущать. За долгие годы
я давно выработал способность достаточно точно чувствовать аудиторию. Так что фактически психологический контакт между нами будет личным при любой численности собрания. Сеанс начнется с того, что либо я, либо специалист, проводящий сеанс, настроит участников на верное восприятие его. После этого будет представлена специальная информационная композиция, которой придан вид музыкально-символического фильма. Композиция нацелена на формирование целостного видения истоков проблемы и предлагаемого мной пути ее преодоления. Поскольку пристрастие к табачному зелью коренится в темной области психики, композиция в целом является тоже весьма мрачной. Но, поверьте, ничего опасного в этом нет. По ходу фильма состоится несколько интермедий с моими полезными внушениями. Их надо воспринимать вполне доверительно. Повторяю еще раз. У меня нет никакой другой цели, кроме содействия вам в отказе от курения. Мои внушения стоит превращать в самовнушение, утверждая каждое из них про себя словами типа «Да, точно, так будет». Общая продолжительность фильма чуть более 1,5 часа. Затем будет небольшой перерыв. А заключает сеанс особая психологическая процедура, которая занимает около получаса. Она позволит вам сделать свое решение об отказе от курения, образно говоря, железным. Процедура несложная, но требует полного внимания и доверительного отношения ко мне. Она сводится к концентрации внимания на определенных ощущениях, главным образом в кистях. Я буду активно направлять ваше внимание, а вы стараться следовать моим предложениям. О существе дела будет достаточно подробно рассказано на сеансе. А сейчас просто предупреждаю. Если вы по каким-то причинам боитесь гипноза, отбросьте этот свой страх. Свое необходимое вам психологическое содействие я осуществляю иначе. После сеанса вы будете уверенно свободны и от бывшего пристрастия, и от влияния курильщиков. Так выглядит предстоящий сеанс. Если вы уже сегодня готовы действовать в этом направлении,
стоит прямо сейчас начать сокращать потребление табачных изделий, так чтобы на сеанс явиться, имея более 12 часов воздержания от курения. И вот мое конечное напутствие. Приходите на сеанс в бодром здравии, с хорошим настроением и настроем на то, чтобы получить от этого мероприятия чувство полного удовлетворения. До встречи!